Господи, много милостивый, прими на преклоненные молитвы и смиренные слезы наша. Я Аллахом Господи, принеси мир в Украину. Господи, услышь молитвы стражущих. Хватит слез. Мы не заслужили этого. Господи, не оставь Украину, не оставь ее народ в беде. Мы все не похожи друг на друга. Возраст, привычки, достаток, жизненный опыт, все это отличает нас друг от друга. Мы обращаемся к Богу каждый по-своему, но нас объединяет одна мечта. Мы желаем Украине мира. Мы Одесситы. В нас течет кровь 133 национальностей. Мы говорим на разных языках, но умеем слушать и уважать друг друга. Мы свободны на своей земле. И мы не позволим непрошенным гостям, даже если не называют себя братьями, разрушить наш мир. Одесса молится за Украину.